Настоящий гигант в мире ядовитых созданий, которому нет дела до привычной для других змей добычи. Этого охотника интересует куда более серьезная цель, которой могут стать самые опасные соседи. Но в некоторых ситуациях смертельная схватка может развернуться даже между себе подобными. Привет, друзья! Вы на канале Время с пользой, и герой сегодняшнего выпуска – Королевская кобра. Королевская кобра – крупнейшая ядовитая змея в мире. При длине тела порой более 5 метров, отдельные особи могут весить свыше 10 килограмм, что не так много, учитывая размеры. За счет скромного веса и развитых мышц эта змея получила возможность быстро двигаться, что часто играет ключевую роль при поиске добычи. Ареал обитания гигантской рептилии охватывает тропические леса Южной и Юго-Восточной Азии, где, как и другие змеи, она растет в течение всей жизни. Королевская кобра считается одним из старейших видов змей. Ее облик сохранялся миллионы лет, но даже в современном мире змея чувствует себя превосходно, ведь на ее стороне внушительный охотничий арсенал. Большие глаза наделяют ее превосходным зрением. Особые рецепторы в коже улавливают малейшую вибрацию в земле или воздухе, а длинный язык вместе с органом Якобсона образуют настоящую химическую лабораторию, анализирующую состав веществ в окружающей среде и мгновенно дополняющую картину даже вне зоны видимости. Поэтому остаться незамеченным в присутствии кобры почти невозможно, а узнать о ее приближении с учетом способности плавания и перемещения по деревьям совсем непросто. К тому же эта рептилия выходит на промысел в темное время суток. Однако грызунам, мелким копытным и птицам можно спать спокойно, ведь куда более востребованной целью становятся себе подобные. При обнаружении потенциальной добычи змея может подолгу оценивать ее, но стоит лишь жертве попробовать сбежать, молниеносная атака быстро пресекает отступление. В зависимости от размера добычи, кобра может регулировать число поступающего в ее тело яда, но оно всегда во много раз превышает значение, необходимое для полного усмирения противника. Челюсти рептилии настолько мощны, что помимо токсинов жертва сдавливается с невероятной силой, и шансы избежать печальной участи стремятся к нулю. После успешной атаки, не разжимая челюсти, кобра медленно перемещается к голове жертвы, чтобы наконец приступить к трапезе. С учетом вытянутого тела добычи, проглотить ее для громадной змеи не составляет труда. А учитывая медленный обмен веществ, такой обед делает кобру сытой на ближайшие недели или даже месяцы. Целью могут стать даже особо ядовитые соседи. Эта индийская кобра – одна из 4 змей Южной Азии, на счету которых наибольшее число человеческих жертв от укусов. Но она вырастает лишь до 2 метров, а значит, даже взрослая особь может стать объектом преследования королевской кобры. Агрессивное поведение ничуть не смущает охотницу, ведь на нее почти не действуют токсины змей, входящих в основу рациона. К тому же ее атаки настолько стремительны, что обычно жертва не успевает нанести ответный удар. Нейротоксины за считанные минуты полностью обездвиживают добычу, и жалкие попытки сбежать пресекаются мертвой хваткой и вращением. В таком положении кобра уязвима, поэтому она не дожидается действия яда и начинает заглатывать все еще живую соперницу. Но бывают случаи, когда на пути королевской кобры встает другая кобра. Эта встреча 2 гигантских змей похожа на брачный ритуал, однако все может пойти совсем не по плану. Важной деталью является то, что самка уже была беременна, и вполне возможно, превосходное обоняние подсказало самцу, что нужно избавиться от чужого потомства. Королевская кобра менее чувствительна к яду, но порция токсинов совместно с невероятно мощным укусом не оставляют шансов выжить. Размеры самки чрезвычайно велики, и чтобы проглотить ее целиком, потребуется не 1 час.
но похоже, что агрессивный сосед справляется с поставленной задачей. В целом, королевская кобра нетерпима к конкурентам, и даже встреча двух взрослых змей может обернуться жестокой схваткой за владение, пищу или самку. При этом проигравший с высокой вероятностью станет обедом победителя, что знаменует полное господство. Однако борьба за самку двух равносильных самцов чаще принимает форму ритуального поединка. Сначала в ход пускаются попытки запугать друг друга, но при отсутствии эффекта остается последнее средство выяснить победителя. Смертоносный яд в этой ситуации – запрещенный прием, и главным оружием становится сила и выносливость. Соперники пытаются прижать друг друга к земле, вынуждая признать поражение. Однако уступать никто не желает, и такая битва может продолжаться многие часы, пока, наконец, у одного из борцов полностью не иссякнут силы. Мускулистое тело кобры позволяет ей подниматься над землей до 1,5 метров, чтобы не только оценить обстановку, но и запугать соперника, что в сочетании с устрашающими звуками и раздутым капюшоном часто имеют потрясающий эффект. Поэтому мало кто осмеливается приблизиться к кладке, ведь в ожидании появления потомства мать становится куда более агрессивной, а токсичность ее яда заметно возрастает. Укус взрослой змеи может стать фатальным даже для слона, поэтому кроме других королевских кобр у нее нет естественных врагов. Первой пищей появившихся на свет змей становится оставшийся желток яиц, но уже спустя неделю им предстоит найти живую добычу. В столь юном возрасте малыши обладают всеми навыками смертоносного охотника, включая сильнейший яд и молниеносные рефлексы. Поэтому любая уступающая в размерах рептилия может стать первым серьезным обедом. Конечно, скромные размеры делают змей мишенью множества хищников, включая даже родную мать, которая заблаговременно покидает потомство, чтобы не съесть собственных детенышей. Из кладки в 30 яиц до взрослой жизни обычно доживают не более 2 особей. Однако, достигнув впечатляющих размеров, кобра может прожить в естественных условиях более 20 лет. Несмотря на опасность для человека, на большей части ареала обитания охота на кобр запрещена, поскольку браконьерство и уничтожение среды обитания поставили вид в уязвимое положение. Тем не менее, их владения по-прежнему обширны, поэтому местным рептилиям точно не стоит расслабляться. Если выпуск вам понравился, поддержите его лайком, комментируйте, подписывайтесь и проводите время с пользой. До скорого!